Я, тот ящик Пандоры, который они открыли, я увидел все изнутри. И упаси Господи, пусть меня отпустят, пусть меня держат. Но те люди, которые уже обращаются, которые приходят, которые пытаются, которым фабрикуют дела, да, они говорят, мы согласны, да, мы что-то совершили. Но зачем вы нам делаете, поднимая себе классность, прокуроры делают такие, пишут тяжкие статьи, убийства, да, те э, э, люди сидят по 6, по 9 лет. И да при том, что по два месяца, они могут только по два месяца им уже по новому кодексу, по два месяца продлевать сроки содержания по стражей. Никто не несет за это ответственность. Yeah, ну показал по тебе. Батька четырех детей, все знают, что ничего не делал, да, ты сидишь в клетке зараз. Yeah. В клетке. А ты, кто был, да, вот, они гуляют, он, тетушки ты ти самый, Вот, и это же, и он же, да. он же, Он же, решил. И все, и все что с Таней да. Все они, все известные особи, но все гуляют. Дают им на крайняк вы вот ты в России. Вы знаете, было, что они пытались типа провести следственное действие, и в разговоре мне сказано было, господином, я не хочу называть, чтобы это не было расценено, что я оказываю на него давление, такой Майдан вы хотите. Вы видели, что творили народные депутаты в зале? Такой Майдан вы хотите. То есть это мне говорят прямо. Вы поняли, о чем идет речь? Все. То есть, вот я вам клянусь, у них там ведется видео с скрыто. То есть вот такой Майдан. Это более того, они искали, они обыски, знаете, что у меня дома проводили обыски, они фактически искали носители. Да. Они же поизымали у меня видео. А со мной был Володя Иванов да. на ICTV, там Игорь Дурачепов Луценко на, этом, на ICTV, на этой программе понедельник, и э, Соболев, ну, однофамилец, да? твой Игорь, э, говорил, что, м, что задержали его товарища вместе с адвокатом, это были мы по управлению УКОПа. Да. И он реально потерял сознание. Они его так били тоже. Меня 8 человек. Его там сколько-то, я не знаю сколько. Они его били, он уже со сломанной ключицей, Они ему вывернули руку, лазили его пока. Такое они творили там. Что... Упаси Господи. И забрали видео, где люди, я под видео снимал видео показаний потерпевших по Евромайдану. То есть они это поизымали. Ты понял, Егор? По этим 30 Ну да, да. То есть там они поизымали это видео. Ты понял? И, а было как, мы пришли, говорю, я буду фиксировать. Они говорят, а, хорошо, я сейчас спрошу Старшего. Чук -чук -чук -чук. Старший сказал, на следующий день. И они в онлайн-режиме на Борисоглебскую транслировали видео, что происходит и как проходит допрос. То есть у них уже готовы написаны, руководством генеральные написаны вопросы, и они уже под эти вопросы подгоняют. А вы не провоцировали сотрудников Бергута? Он говорит, в какой способ? То есть вы понимаете о чем? Изначально вопросы были поставлены в обвинительном, с обвинительным уклоном. Я когда вышел, говорю, У -у, зима будет долго. По 365 части 2 никогда никто не будет найден, поскольку невозможно идентифицировать. А руководство отвечать не будет. Почему на сегодняшний день не взяты под стражу? Захарченко, Попов, кто там, Клюев. Почему они не арестованы? Севкович. Почему они не арестованы? Почему они не под стражей? Хорошо. Стал вопрос. На есть руководство Беркута, которое непосредственно было откомандировано. Есть приказы. Значит, они должны были. Егор, ты помнишь, как один плакал, да, я его еще на машине подвозил, подвозил Беркутовец, который реально говорил, что нам дают приказы, мы должны за это отдуваться. Да вот, я не помню, у Леши посуду был, был кто-то из Беркута. То есть фактически люди, сами Беркут, сотрудники Беркута, они озлоблены. Но им подняли, поставили такие зарплаты, господа. Что ну, они, иди, иди на они, да. фактически ничего не делая, кромсая людей на улицах, ты получаешь заработную плату, да, ну для бездельника, лучше же работы не придумаешь, Нет. ничего не делай, ходи себе выезжай, носи форму. Говорит, помните как это с дядей Степой, да, почему же после флота вы в милицию пошли, неужели вы работы лучше этой не нашли. Ну, да. То, да, да, То да, есть. есть они лучше работы этой не нашли, они решили такой, такой способ, как бы, зарабатывать, особо не напрягаться, это же не думать головой, не надо не учиться. Не идти нормально работать. Просто фактически вышел, побежали, команду дали, побили, покромсали, и никто тебя не знает. Я, я говорю как есть, да, изнутри. Я, единственное, господа, спасибо вам за поддержку. Очень важно. Но такое бы письмо, больше, я да. плакал. Со Львова, со Львова, со Львова такое, такое письмо да, с Львова написали. Все я плакал. Петрымуют. Я дался каменникам почитать. Тоже все плакали. Класс. Это сила. Никого, они никого не сломают. Пусть, что делают, что хотят. Держали меня на камере, в которой были, не камера, а в отстойнике, в которой были туберкулезники. Но у меня как бы нулевой вообще, нет иммунитета к туберкулезу. Ну, слава богу, не кашляю, нормально, ну, буду, буду как бы держаться. Да, будет все хорошо, все работаем. Забирают элементарное, чтобы вы понимали. Забирают у людей плитки. Побыл день, у меня язва открылась. Пригласила, они ничего не могут сделать. Ну, то есть, вот, ну, открылась язва. Хорошо, открылась, еще. Пойдете на терапию. Говорю, что на этой терапии? Больные спидом. Неизвестно, как она меня уколит, не будет ли она там этот шприц экономить. У нее зарплата 1200 гривен. Она будет шприц экономить, она меня уколит. Ну все, ну все, гейм овер. Почему, вот вы поняли, почему Юлия Владимировна не подпускает, чтобы ни кровь брали, ничего. Насильно, насильно у людей берут отпечатки пальцев. Без ухвалы суда. Просто. Тебе сказано, нет, нарушаешь режим в яму. То это не будешь делать. И меня как бы сразу предупредили. Я говорю, Берите отпечатки пальцев, что хотите, то и делайте. В ИТТ вообще раздели до гола, приседай. Я говорю, вышел, Сумасшедший. И стоит там, человек 10, да, смотрят, как адвокат голый, без, без ничего. Все, вообще раздетый, приседает. И они стоят так смотрят, как приседаешь. Туда-сюда, туда-сюда. Говорю, класс. Говорю, вы что? Как они называются эти? Извращенцы. Вы получаете да, удовольствие да. от этого? Мужчина, <свят> да, у Витя, можешь <свят> повторить по поводу того, что если что-то с тобой случится, чтобы на видео передали? Ну, да. я, я уже говорил и говорю, что я не имею намерений, во-первых, болеть на пневмонию, раз. Не имею намерений. Я лечусь, смотрю за собой, пью теплый чай горячий. То есть я не собираюсь умирать от пневмонии. Вот. Я не собираюсь падать, спотыкаться, разбивать голову, да, или от каких-то там черепно-мозговых травм погибать. Я также я не имею намерений пока, кончать свою жизнь самоубийством. Так что если со мной что-то останется, да, что-то произойдет здесь, чтобы вы знали, что это как бы спланировано, и что это четко было направлено на то, чтобы э фактически со мной разделаться. Да, потому что я им, я им неудобен. Я очень много знаю. Очень много знаю. Ну, и ты политично активный, и они закрывают, чтобы активности не было, туда, потому что она приносит. Да. А им страшно. Это точно. Это точно. И я говорю, что как бы я знаю изнутри. А как матрица. Я проник внутрь матрицы. Молодцы, Спасибо, друзья. Молодец. Спасибо. Как сокамерники относятся к тебе? Не могу говорить, да. потому что Это у нас разные... Раз, ну в общем. Все, Я могу сказать, как, как, отно, как относится вся тюрьма. И бывшие, и нынешние, и те, которые арестованы, и многих арестовывают просто, вот те, которые поддерживают Майдан, и просто арестовывают по экономике. Егор, очень много вы не получаете информации. Многие проводят проверки по экономике, те, Это которые важно. помогали, их арестовывают и закрывают сюда. Чтобы вы знали, пошла вторая волна. То есть они конкретно или ведут ваши телефоны, или как-то отслеживают, кто вам экономически помогает, их хлопают, бухгалтеров выдергивают. То есть пошла-пошла вторая волна. Пошло фактическое экономическое давление. Вас пытаются лишить какой-либо помощи. Уже Я на... тоже не могу называть, потому Я что, понял. что будут. Ну уже пошло. Уже пошла. Да, уже появились новые эти люди, которых уже задерживают, и они уже сюда заходят. Это уже все По экономике. Да, их да, да. Они уже заходят по экономике. И всем, как бы в процессе говорят, что. Вы же поддерживали. Да. Получить, То есть да. вот пошло экономическое давление. Вот, но такое... Я не думал, что так так им страшно. Я не думал. Я думал, что... Ну вы сильные, сильные. Мы сильные. А где вы Леша? Сильные, где да. Леша Герман? Леша Герман. Ну что, тот, тот, я... Тот, Леша Герман, тот я человек или нет? Скажи не 6, 6, 6, это не 27. Судья, он не хочет этого. Он его я его прибивают к этому делу, он этого не хочет. Поймите, да, он этого не хочет. И он даже не являлся заявителем по этому делу. То есть взяли там какого-то там пятый, третий приводной, и он не хочет к этому делу, и он когда... Он когда узнал, что четверо детей, он. Он понимает, ну, ну это грех. Фактически, прадет, ну как бы... Это просто, это просто грех. Просто человек берет себе на душу грех. Все. По-другому никак. Все, кто к этому причастны, они делают, при, до речи вы обратили внимание, что... Слушала Принюх первая, да? Ну, это как бы Юлия Владимировна, ну, да, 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 такая да. параллель. Такой. Чик. Уже все параллель. Я так был горд этому, я думаю, ничего себе, вот, вот наравне, да, с Юлией Владимировной. Такой бедный, несч несчастный адвокат, да, такой.